Всем здравствуйте, уважаемые подписчики нашего канала. Сегодня у нас машинка Ховер. Сторонние звуки коробки на третьей передаче. Сейчас будем пробовать кататься, потом загонять на подъемник и смотреть. Ну вот уже сейчас запустила двигатель, он, конечно, прогревается. Сейчас подождем пару минуток. Камеру слышно или нет? Надеюсь, слышно. Смотрите, буду нажимать на педаль сцепления, слушаем. Тишина. Как я говорил ранее в других роликах, при запуске двигателя на нейтрале, при отпущенной педали сцепления, у нас в коробке идет вращение, первичный вал крутятся шестерни вторичного вала относительно самого вторичного вала. Движение в коробке присутствует, подшипники работают. Если мы нажимаем на педаль сцепления, то коробка в этот момент уже полностью стоит на месте. Еще раз нажимаем. Тишина, да? То есть когда коробка не крутится, все тихо. Двигатель работает. Отпускаю педаль сцепления, появляются звуки. То есть это первый симптом того, что в коробке что-то не так, в первую очередь с подшипниками. Сейчас поедем, прокатимся, как она на ходу себя ведет. Перед разборкой и снятием коробки, что нас возможно ждет, всегда стоит на ходу проверить, вылетают ли передачи. Если они вылетают, то опять же будем обращать внимание уже на муфты шестерни более подробно, хотя и так это будет все осматриваться. Но лучше перед разборкой все-таки понимать, что в коробке не так. Просто гул, сторонний шум, либо не довключаются передачи, либо они вылетают. И все вот эти симптомы перед разборкой лучше проверить, скажем так, на ходу. Что мы сейчас и будем делать, а уже потом машину на подъемник посмотрим, что мы там увидим. Попробуем раскрутить ее на подъемнике. Но не всегда на подъемнике вообще показывает какие-то либо неисправности, или наоборот бывают на вывешенной подвеске. Мы слышим, как работает синхронизатор, ну вернее дифференциал, поскольку колеса могут вращаться с разной скоростью. Ну, в общем, подъемник, конечно, вещь хорошая, но для диагностики коробки не всегда он выдает корректную информацию. Поэтому все-таки под нагрузкой на дороге проверяем основное. Ну, шум такой приличный, надо сказать. Не знаю, на камеру слышно или нет. Вот магнитолу, кстати, выключил, удалось. Нажал сцепление, отпустил сцепление. Ну, явно перебирающие звуки. Все-таки от коробки, предположительно, пока. Ладно, пока прервемся, включимся позднее. Ну вот пробная поездка. Сейчас мы едем на пятой передаче. Здесь на изображение особое внимание не обращайте. Здесь все-таки давайте ориентироваться на звук. Какие-то потрескивания на пятой передаче присутствуют. Все передачи переключаются. Так, перехожу на четвертую. Переключается легко, скорость небольшая. Четвертая тоже работает, не вылетает, звуков каких-то сильно нету. Вот я включил третью передачу. Ну, вот звуки вы слышите. Съехать на ней, откровенно говоря, уже страшно. Переходим на четвертую снова.
отверток какого-то либо кула сильно вроде бы и нету. Передача не вылетает. На третьей, честно говоря, сказать сложно. Вылетает нет, потому что не хочется экспериментировать. Вторая передача. Небольшие пробрякивания там тоже есть, но не такие, как на третьей. Ну, подвывания такие, как на Ниве присутствуют. Снова третья. Но я на ней не поеду, сразу четвертую включу. Ну, в общем, сейчас на подъемник. Посмотрим, что мы там снизу увидим. Хотя, скорее всего, ничего не увидим особого. В общем, в данном случае вот симптомы говорят о том, что надо коробку снимать и разбирать. Что-то случилось, скорее всего, с муфтой, либо шестерней третьей передачи. Вот на пятой звуки тоже присутствуют, но не так явно, но тоже есть. Не знаю, будем смотреть. Сейчас на подъемнике мы в первую очередь проведем осмотр на наличие подтекания масла в первую очередь. Ну и вообще, в принципе, целая ли коробка, потому что бывает такое, что трещины в корпусе, опять же подтекание масла. То есть осмотр на подъемнике будет заключаться в принципе на поиск утечек масла и состояние корпуса на предмет целостности его. Ну, то, что можно увидеть, скажем так, не разбирая. Целесообразно перед ремонтом тоже это сделать, потому что зачастую бывает, что и так видно, что корпус поврежден. Речь пойдет там о замене коробки либо корпуса. То есть лучше клиенту об этом знать до того, как мы снимем, разберем. Но, повторюсь, не всегда так бывает возможно увидеть. Кроме прочего, конечно же, будем смотреть на этой машине привода карданы, хотя, скорее всего, они к этому звуку отношения не имеют, потому что на остальных передачах его нет. В принципе, только на третьей, так что, проверять надо все равно, чтобы не было неприятных сюрпризов. В плане сняли коробку, разобрали, ничего не нашли, а потом оказывается, что там подвесной кардан, там или крестовина, или вообще шум идет там от редуктора. При этих симптомах, конечно, маловероятно, но надо смотреть, надо смотреть. Ладно, пока прервемся, там дальше в результате осмотра, я думаю, что продолжим.